чё? Так, дорогие мои, ну сегодня по-прежнему 12 мая. Сейчас попробуем голубей показывать. Ну, вот эта бессмертная сестра спускается. Походу посмотрим. Все в мозоли уже. Ветер стало намного сильнее, чем сейчас. Она была 10 метров секунды, сейчас 12, 13. Не может дотянуть до крестовины. И никакого, он уже видел, как эта голубочка бьет, сколько он показывал. Прикольно будет, если она сейчас еще на крыше сюда сядет. Если она на крышу сейчас сюда сядет. Походу, крестовина. Крестовина села. Крылья у него мозоли. Хорош. Выпускал, он сел и сам соскачивал, проваливает. Это значит, по расположению солнца, вон оно, солнце уже там находится, видите. Когда мы снимали, вот здесь стояло. Ну, как всегда я говорю, голуби летают 2 часа, ну, дураку понятно, что не 2 часа. Да хорош мяукать, что ты мяукаешь? Что случилось? Ну иди. Хочешь выпускать тебя? Да, иди. Спускайся. Ну иди вниз. Иди к Линде, раз ты так хочешь. Линда, нельзя. Пошла вон. Нельзя. Линда, нельзя. Все, друзья, кенты. Мы не только голубей учим, еще и кошек, собак тоже учим. Дорогие мои. Просто играется. А то мне мыши там охренели возле корма. Здесь, если я стану, здесь меня не будет слышно. Поэтому осторожничек, чтобы ветер перекрыть. Это кто? Это генерал вот так летит, видите? Вон те вон туда ушли. Вот туда ушли, вот еще 3. Ветер давящий, дорогие мои. Ветер давящий. Понимаете, с такой силой крыла я не могу себя позволить сказать, сколько эти голуби или сколько мои голуби летают. Понимаете? Люди раз в год, может, так чисто во двор выпустят голубей и начинают озвучивать, столько летают. Понимаете? Ну как так можно? Ну, я считаю, что эти люди сами себя не уважают. Понимаете? Люди, которые любят постоянно обманывать. Понимаете, ведь не все же их верят, правильно? Но есть кто-то верит, а есть такие, как я, начинают прикалываться над ними, издеваться над дурачком, понимаете? Это себя не уважать. Да, они наивных новичков могут обманывать, понимаете? Но неопытным, понимаете? Но неопытным. Поэтому уважать надо себя, дорогие мои, уважать надо себя. Не надо. Летают голуби. И дай Бог и вам здоровья, и вашим голубям здоровья. Гоняйте, кайфуйте. Пусть летают. Но они уже должны сидеть, потому что у них не ядерные движки стоят. Понимаете, при таком ветре даже час, 2, 3 полета — это сумасшествие. Что он обычно, вот это считайте, вот летать против течения, это плавать против течения. Вы долго можете поплавать? Не по течению, а против течения. Долго можете поплавать? Нет, конечно.
Так что и голуби, это да, столько, он останавливайте, вон носит. Останавливайте, вон носит. Ну, тут я пару комментариев почитал сейчас. Ребята писали. Так. Ну как, поняли, держится. С утра они низами пошли. Сейчас ветер стало сильнее, все равно вверх уходит. Ну, то, что я и говорил. Ну, тут Михаил анекдот. Когда Ной на корабле приплыл в горе Арарат, местные жители, когда их увидели, начали кричать: «Аравай цирк приехал». Это старый анекдот, видишь. И, по-моему, неудачный анекдот. Да. Да, ну хотя сейчас вот говорят, там вместо армян там жили, говорит, эти азербайджанцы жили, говорит, это же исконно, говорит, азербайджанские турецкие земли. Ведь гора Арарата находится сейчас на территории Турции. Значит, кто там жили? Турки жили, наверное, раз гора Арарат на территории Турции. Да, Александр, добрый день, подскажи, пожалуйста, вчера нашли раненую горлицу голубя. У птички дырка на груди, и видно, как будто трубочка разрезана. Водички даю, пьет, а часть воды выливается из этой дырочки. Обрабатываю перекиси и засыпаю рано баноцином, наверное. Да. Небольшие раны на крыльях, поверхностные. Видимо, кот потрепал. Летать немного может, но падает сейчас. И в доме коробочки рано обрабатываю, но не есть. Водичку хорошо пьет. Чем еще я могу помочь ему? Так, значит, дорогой мой, раз она у тебя в коробочке, то в коробочке ты посмотришь, какой у него помет у этого голубя. А вон они уже здесь. А если помет у него желтый, зеленый, то ничем его помочь не надо. Это больной голубь, которого должен был хищник поймать. Может, это кот, может, это тетерятник, не имеет значения, да. То есть его не надо спасти. Почему не надо спасти? Потому что ты спасешь вот этого одного, даже если у тебя получится спасти. Потом сотни, а то и тысячи других заболеют и умрут. То есть это будет как бы не благое дело, а наоборот очень злое дело. Поэтому в первую очередь обращай на помет. Если помет плохой, если у него помет цветное, там желтое, зеленое, такое там белое, не надо спасти. Значит, если его укусила кошка, то ты ничем уже не спасешь, потому что от укусов кошки они не выживают. Если это был тетерятник, вот он, кстати, это кто такой? Тетерятник или сапсан? Нет, это сапсан. Видите? Вот, смотрите, дорогие мои. Посмотрим, будет он атаковать. Вот он, наш сапсанчик. Я ж пришел поздороваться. Видите? Я же зимой показывал его, да, что он вытворял. Это же сапсан, дорогие мои. Это эти же голуби. Смотрите, они даже не дикарят. Спокойно летают. Почему? Вот он, сапсан. Смотрите. Вот он, сапсан. Он пошел туда. Над балкой кого-то будет поймать. Чего-то будет поймать. А здесь ничего он делать не будет. То есть он сейчас на моих голубей атаковать не будет. Он будет атаковать только тогда, когда эти голуби начнут болеть. Да, ну, высота как бы неплохая, хотя и ветер, это, да, там, как бы, да. Это кто такой? Это Пескунчик, по-моему, это даже не генерал. Я думал, это генерал. Нет, это Пескунчик, походу. Или Чап. Вроде не могу понять. Но тут белохвостый. Тут белохвостый. Так, 3, 5, 8, 10, 11. Но я сегодня 11 штук выпускал. Да, и опять ушли в сторону города. Ну, ветер в ту сторону.
Здесь у меня нету ветра, здесь дом держит ветер. Отойду в стороночку, опять будет гул, опять вы меня не услышите. Да, значит, если это был тетерятник, то надо зашивать эту рану, потому что это не трубочка порвана, это зоб порвана. Ну, она как пленочка. Вот эту пленочку надо натягивать, зашивать. В моих роликах много есть такое. Посмотрите, как это делается. Потом намажьте винилином. Да, намажьте винилином, и будет все. Так, еще раз. 3, 4, 5, 10. 10 в этой стайке идет. Интересно, вы пойдете на посадку или нет? Так, значит, дальше. Дальше. Да. Гагик, сюжет со спасением голубей, от утопления. Супер. Как нужно умудриться довести до такого состояния, что голубей надо спасать, чтобы они утонули. У меня нет слов, занавес. Ну да, есть такая штука, Миша. Вот есть такая. Ну, талантиши, понимаете? Есть талантиши, талантливые люди, которые умудряются вот так довести до такого состояния. Хорошо. Значит, ну тут один тоже там пишет: хорош херню нести, дорогой, я тебя не несу. Если бы я тебя нес, тогда можно было сказать: хорош херню нести. Я ж тебя не несу. Да. Так, Гагик, доброе утро. Обрабатывал корм по твоему методу более 5 лет. 0,5 кубиков на 2 литра воды. Спасибо за хороший и полезный совет. Последние 2 года стал обрабатывать корм. 1 кубик на 2 литра воды. Все хорошо. Мир нашим голубям небо. Взаимно. Так, это... Доброе утро, Гагик. Я не сравниваю их с твоими армянскими или своими бакинскими. Если человеку нравится, пускай это, да, там, но он по поводу иранцев пишет: значит, дорогой мой, надо избавиться от имбридинговых, от привитых, от больных, от косых, от тех, от других, и переходить на нормальную птицу, понимаете? Переходить на нормальную птицу. Это иранская порода, она не вчера была создана, и не позавчера, и не сегодня, понимаете? Это тоже долго имеет историю. Эта птица проходила огни, медные трубы, и благодаря таким умным голубедержателям, которые появились сейчас, вот эта птица вместо того, чтобы небо покорять, стала торговой маркой, понимаешь, стала доходом. Просто необходимо отказаться от всей херни и делом заниматься. Значит, гонять и еще раз гонять. Все, что останется, вот ими необходимо уже дальше заниматься всем миром, всем любителям. Понимаете? И это не имеет значения. Иранская порода, бакинская порода, армянская порода, почтовая порода. Всю птицу испоганили. Ладно, иранцы такие. Сейчас почтарей на такси привозят на рынок и на такси увозят с рынка. Ну, а то рассказывает, как он там с Польши прилетел, или с Германии, или то другое, понимаете? В общем, просто необходимо избавиться от брака. То, что было создано за эти последние десятилетия, за последние 30-40 лет, то, что было создано, все это надо убирать, понимаете? Не надо бегать к тому, у которого там 2000, 5000, 10 тысяч голуби находятся в голубятне, и там покупать за астрономические цены. Купите мешок зерна, сходите к дедушке, который там еле-еле концы с концами выравнивает. В общем, и всю жизнь держит голубей, всю жизнь гонит голубей. И вот дайте этот мешок зерна, берите у него одного слета голуби, ими занимайтесь, понимаете? То есть порождайте добро, а не будьте соучастником зла, понимаете?
не будьте адвокатами дьявола, понимаете? Будьте добрыми, честными, правильными, понимаете? Вот тогда вам все учтется. Понимаете? Птицу испортили. Я объясняю, чем испортили. Тем, что не гоняли, путем имбридинга, путем прививок, путем антибиотиков, тем. Все испортили эту птицу. Поэтому необходимо восстановить. Как вот человек пришел и говорит, вот сейчас молодежь это, да, я говорю, ну ты как увидел, как полюбил голубей, увидел, как они летают. А где сейчас молодому пацану видеть, как голуби летают? Кто гоняет? Особенно зимой, кто гоняет голубей? Практически никто. Несколько человек на пальцах можно посчитать. А остальные все скидывают фотографии, начинают рассказывать басни. И что вы хотели? Естественный результат будет такой. Ладно, на этом пока поставлю на паузу, подождем. Да, вот они. Появляются опять. Видите, дорогие мои, вся вот эта птица, одиночная птица. Я их все время показывал, вы видели. Именно этих голубей. Ну вот смотрите, он стайкой летает. Но если птица меняет стиль полета даже, зависимо от погоды, как он может показывать это на одно то же самое время? Вот объясните. Как может показывать одно то же самое время? Ведь все мы прекрасно знаем, хороший результат, долгий результат показывает именно те голуби, которые отрываются от стаи и уходят в одного. Даже в любых соревнованиях, вот смотрите, да, там, кто больше всех результат показывает? Те, которые отдельно ушли. Они самые последние садятся, понимаете? То есть одиночки. Ну а тут как получается? А тут получается, что они летают. Стиль полета из-за погоды поменяли. Понимаете? Из-за погоды они поменяли стиль полета. Ну как вы думаете, если стиль полета поменяли, то результат будет то же самое. Ну скажем так. Вот вы бегаете от пункта А до пункта Б. Вот вы бегаете там, допустим, просто в обычную погоду. То есть вы добежите в это, да, там, да, определенно, скажем, за N часов или за X часов. Ну а если на вас дует ураган, то есть вы шаг вперед, а вас назад толкает. Вы шаг вперед, а вас против сильнейшего ветра бегать. Вы по такому же времени добежите. А может вообще не добежите до этого расстояния. Сила не хватит. Понимаете? Поэтому все это херня. Когда начинают говорят, вот у меня столько летает. Он может летать, а может и не летать, понимаете? Ну, как следует об этом говорят люди, у которых практически не летают, понимаете? Люди, которые не гоняют голубей. В общем, вот обычно они про это говорят. Люди, которые постоянно гоняют голубей, они не говорят о времени. Почему не говорит? Да потому что у них практики хватает сказать, что будет. Он прекрасно знает, что сегодня там голубь полетит, завтра не полетит, да, там. Ну, а тот, который выпустил голубь, через 3 круга упал там на соседскую, там, через квартал на крышу, вечером прилетел, и он там посчитал, вот он 12 часов отлетал. Ну, тот может сказать. Ну, летал ли на самом деле? Да нет, конечно. Может ли каждый день голубь так же? Да тут просто и спорить не надо. Кто вам говорит, что у него голуби летают 10 часов? Ну, вы просто можете прийти к этому человеку, даже 3 дня подряд, сказать, подними твоего, даже не стаю, а одного может. В общем, потому что в стае найти это проблематично. Найти 10 штук это проблематичнее, чем одного найти. Пусть хоть одного голубя 3 дня он подряд вам покажет, что этот голубь показывает. Я не говорю 10 дней, 20 дней, месяц. Пусть 3 дня хотя бы вам покажет, что этот голубь показывает тот же самый результат. Не покажут, дорогие мои, не покажут. Всегда результаты будут разные. Всегда.
И очень часто могут быть бешеными разницами, понимаете. Даже голуби, которые умеют на самом деле показывать время, они могут вам бешено, он может сегодня там 5-6 часов уйти, завтра вообще 5 минут уйти, а может завтра вообще на 10 уйти, понимаете. Так что все это обман. Понимаете, все это обман, нету такого. Ну вот элементарно, да. Во-первых, вся вот эта птица очень сильно бьющая птица. В общем, тут все очень сильно бьют. Но как видите, боя-то нету. Птица-то как бы боя-то не показывает. Понимаете? Ну вот она там при посадке, эта голубочка сейчас показала, да, там, в общем, при посадке. А остальные-то ничего пока не показывают. Вот смотрите. В общем, ну это все равно не то. В общем, как они обычно показывают, понимаете? По-другому все идет. Ну, обман все это, дорогие мои, обман. Ну, сколько можно показать, объяснять, рассказать, там, разжевывать это, да, в рот положить и после этого не понимать. Понимаете? Так, где они? По-моему, что-то мутновато показывает у меня. Поэтому, дорогие мои, люди, которые вам начинают озвучивать, сколько у них голов, вот как только он начинает говорить, что у меня столько летает, все, убегайте от него. Дальше не слушайте его. Просто убегайте от этого человека, понимаете. Он уже начинает вас обманывать, понимаете. Он уже начинает обманывать по полной, понимаете. Он просто делает ради того, чтобы понтоваться, да, там сказать, какая у него крутая птица, либо для того, чтобы цены набивать, что вам подороже продать это. Да не имеет значения. В любом случае он обманывает. В любом случае. Ну, вы пойдете на посадку. И, как видите, птица летать хочет, понимаете. Я с утра, когда поднимал, человек приехал ко мне. Они внизу. Я говорю, не знаю, они могут сейчас сесть, могут пойти. Ну, по идее, они должны летать, понимаете, потому что, ну, эта птица как бы натренирована на ветре, против ветра и против сапсана, то есть, ну, крыло как бы сильно. Ну, а пойдет или не пойдет, не знаю. Ну, вот как видите, летает сегодня. И довольно долго летает. В общем, немало. Довольно долго. Просто я не люблю озвучивать, сколько летают мои голуби. Я обычно говорю 2 часа. Но это 2 часа уже давно прошло. Это 2 часа уже давно прошло. То они вверх ушли, то скинули, то вверх, то скинули. Как бы вот так. Ну, подождем, может сейчас начнет спускаться. Ветер чуть стихает, начинает подниматься вверх. Вот они. Чуть-чуть стихает, уходит вверх. Ветер начинает усиливаться, потому что ветер давишь, он давит вниз. Флаг вниз давит. Начинает спускаться, скидывать. То есть ветер давит. Это вот, скажем, вы повесили на турнике, хотите подтягиваться. Кто-то сверху нажимает на вас, либо гири повесил на ногах. А будет тяжело. Вот видите, уже рассыпается. Чуть-чуть стихает ветер, начинает рассыпаться. Понимаете? Как бы вот так. Интересно сейчас, какой ветер. Сейчас узнаем. Скорость ветра в Волгограде. Сейчас в Волгограде ветер северный со скоростью 11 метров в секунду. 40 километров в час. 14 градусов. Похолодало. Ну, говорят же, у них 50 километров в час скорость у голубей, да, максимальная. Максимальная. Ну, считайте, что 5 раз, это, да, 80% барьера сейчас перед ними.
ветер начинает усиливаться. Ну, сейчас ветер успокоился чуть-чуть. Да, сначала намного сильнее был ветер. Сейчас ветер успокоится. И они начнут уже и бой показывать красивый. Ну, надеюсь, что-то поснимаем. По-моему, уже хотят спускаться. Понимаете? Ну, даже вот сейчас, смотрите, тут только запись 25 минут. Чистая вот запись идет при таком ветре. Ну, и паузу несколько раз я уже поставил. Паузу много раз я поставил, ждал. Если голуби не захотели летать, то они давным-давно бы сели. Давным-давно бы сели. Ну, как видите, они хотят летать. Вот, допустим, бессмертная сестра. Она, кстати, уже спустилась здесь. Молодец. Так, а видите? Так, 4, 6, 8. Еще один должен быть. Или двое должно быть. Так, сейчас посмотрим, кто-то еще сел или нет. Или она одна сидит. Нет, двое сидят. И старый чиль тоже сидит. Ну, то есть, понимаете, когда они садились, меня во дворе не было, я не снимал. Да. Старик со старухой сели. Ну, эти тоже как бы не молодые, но все равно подождем. Ну, дорогие мои, пока не забыл, вот это грецкий орех, видите, с ноготь становится орехи. Это уже время как раз делать настойку, собирать и делать настойку из грецких орехов. Вот, знаете, килограмм грецких орехов вот такого размера нужно через мясорубку пропускать. Значит, литр домашней водки или спирта и литр натурального меда. Ну и через несколько недель будете пропаивать голубей. То есть, ну, даете воду, чуть добавили с водой и даете им попить. Даете им попить. Да, ну вы пойдете, я же и замерз. И устал, честно говоря. Но они что-то не хотят. Да, это натуральный продукт. И от оспы очень хорошо помогает. И от желтой пробки помогает. Да, вообще полезная штука. Но, понимаете, это же надо делать. Это же надо делать. Не, я пойду во двор. Тут холодно. Хоть тут тоже дом как бы прикрывает от ветра, но все равно не то. Иной раз поражаешься, сколько же в них силы есть. Понимаете? Он уносит, они опять приходят. Уносит, сколько в них энергии вот, находится. Просто удивляешься, что может столько силы в них находиться. А иной раз смотришь, думаешь, вы что, летать умеете или нет? Ветер чуть стихает, они опять выходят. Эти, вот они пошли опять. И замучишься их ждать. Ладно, подождем. Ну, первый походу хочет спускаться или нет. Да, и вот смотрите, дорогие мои. Вот первый села голубочка, но не больше всех боя. И старый чиль, он очень старый. Но чисто для Виктора, он-то знает, во сколько мы подняли голубей. Во сколько подняли. Вот он, дорогой мой, время сейчас. Ты сам прекрасно знаешь, во сколько мы поднимали.
Ну, как всегда я говорю, у меня летают голуби 2 часа. Это время, которое по-любому я покажу. Понимаете? И зимой, и летом, и ураган, и метель. То есть найдутся голуби, которые 2 часа обязательно покажут. Не будет такой, что сказал 2 часа, поднял голубей, а они через 5 минут попадали. Понимаете? То есть вообще в жизни, мой вам совет. Никогда ничего не обещайте. Вот вам просит человек, да, говорит, займи там 100 рублей. Не обещайте. В общем, лучше не говорите, что я тебя займу, это, да, я займу, а потом отказывайтесь. Вот скажите, не получилось, там то и другое, это, да, там. Лучше ничего не говорите, но помогите, понимаете. И не 100 рублей, а 200 и 300, понимаете. То есть никогда не обещайте. Лучше делайте, чем обещайте. То же самое, да, там по голубям. Никогда не озвучьте время. Лучше покажите. Вот человек, говорит, сколько летит, да? В общем, вот как я. В общем, я говорю, не знаю. Пойдем подниму, посмотришь. Поднимите, пусть человек стоит, посмотрит, да. Но обязательно заставьте, чтобы он обязательно стоял, смотрел. Но сегодняшний случай, конечно, по-другому, да, он проездом был. А так, когда вот настырные хотят узнать, сколько ваши голуби летают, скажи, ладно, дорогой, я поднимаю, но ты, блин, до последнего будешь стоять, смотреть. Вместе со мной будешь стоять и смотреть до последнего. Что не будет так. Держишь 10-часовых голубей, а у тебя даже 3, 4, 5 часов не будет времени стоять, смотреть. В общем, вот лучше вот так. Ну, не хотят спускаться, не знаю. Сейчас могут одним разом пойти все сесть. А могут и нет. Да, на паузе, походу, снимал. Походу, на паузе снимал. Тут подлетел тот, который чужак. Я думал, это такой, ну, кудул, белохвостый кудул. Я думал, это генерал, но у генерала хвост черный. У генерала хвост черный, это не он. В общем, и это не мой пискун. Сейчас я посмотрю. Ой, дорогие мои, походу это моя пищалка, и там есть. Он, видимо, куда-то падает, опять соскакивает, прилетает. Но я его сегодня не выпускал. Что значит, он со вчерашнего вечера где-то остался. Вот он. Вот, малышок. Ну, это пищалка. Если это он, это чудо. Молодец. И при таком ветре. Это из тех, которых я еще не успел проверять. Из этой категории, из тех пищалок. Если я не ошибаюсь, может чужак. Не знаю, но пищалку тоже нету. Я сейчас посмотрел, не нашел. Ну, посмотрим. Долго получилось. Подождем. Да, дорогие мои, ну это пищалка. Это пищалка, которую я даже не проверял. Которую я еще не успел проверять. Но я обычно выхожу, с улицы скидываю. Он обычно на полу вот так валяется. Вместе с остальными мелочевками. Вот там желтый. Вот это акбашик, второй желтый акбашик. Там еще есть. Вот уже для Эдгара от красного белоголового там. Это от белокрылого. Вот с этим я должен был его проверять. Не успел. Но опять пошли. Ну посмотрим, пропадет эта пищалка или нет. Но он со вчерашнего дня остался. Я его сегодня не выпускал. Вчера вот соскочили, видимо, куда-то упал. Видите? Мозги есть, вернется. Нет, пропадет. Подождем, ладно. Так, дорогие мои, ну тут еще один сел. Смотрите, голуби хоть и сидели. Ну, такие нахохлившие, все уставшие. Да, ну тут генерал появился, а вот пищалку не вижу, куда он делся. Ну, я домой зашел, я замерз. Холодно. А вот он красавец. Вот он красавец. Это вот Анатолий, дорогой. Вот теперь как ты думаешь, силы у него хватает? По-моему, сила бешеная.
Но и мозгов тоже хватает не пропадать, понимаете? Это пищалка, вот он спустится, я покажу. Ладно, подождем. Вот, унесло его ветром, и вот опять наяривает к дому. Красавец! Вот это одаренная пищалка. Это одаренная пищалка. Красавец. Это вот останется память Арсена. Если зиму выживет. Посмотрим. Так, дорогие мои, ну раз хочешь, чтобы сели, хрен сядут. Иногда хочешь, чтобы летали, хрен полетят. Как вот, да, говорит, чай кипит, заварки нету, это стоит, тамарки нету, теперь у нас. Но некоторые умудряются говорить, сколько у них. Но я хотел пищалку показывать, тут времени уже мало остается. Значит, вчера у меня 7 штук остались в ночь, 5 распустились, я показал в предыдущем ролике. То есть не в этом, а до этого. Черненький этот как бы сел на крестовину, утром спустился. Этот, утром у двери было, когда Виктор приехал. А вот это шкет я не видел. Вот видите, пищалка. Вчера ночь остался. Сегодня над домом. Столько времени даже вот, ну, последний раз я показывал, сколько там, наверное, полчаса тому назад было там. Я в телефоне время показывал. При таком ветре, даже если учтем, что пищалка столько, ну, они опять поперли, видите. Вот они. Чуть-чуть ветер стихает, опять улезают. Ветер усиливается. Ну ладно, поставлю до последнего. Оставлю до последнего. Так, дорогие мои, ну вот вышел, 5 штук сидят. Вот. Шестой этот черненький, который был. Вот оно время, у нас уже половина седьмого. Половина седьмого. А эти все не хотят спускаться. Не знаю, дождусь я, не дождусь. Ладно, подождем. Да не, уже не получится. Мир голубям небо.